Помогают ли АЦЦ, карбоцистеин и другие муколитики от кашля? Почему они, наоборот, могут усилить кашель? Муколитики – это лекарства, которые уменьшают вязкость и увеличивают количество мокроты, облегчая ее откашливание. Однако, на данный момент нет четких данных, показывающих эффективность или, наоборот, отсутствие эффекта при применении этой группы препаратов. Часть исследований отмечает улучшение кашля среди пациентов с ОРВИ, а другая часть исследований отрицает даже минимальный эффект. Из-за механизма их действия они могут усиливать и продлевать кашель. Также, как Рановской библиотеке, был опубликован метаанализ, в котором сообщалось о парадоксальном увеличении количества мокроты у детей, что приводило к таким симптомам, как одышка, усиление кашля, рвота слизью и развитие пневмонии. А вы знали об этом? Пишите в комментариях.